Вот два куста розы переплелись. Окажется, что на одном кустике два разных цвета роз. Беляночка и розочка, как говорят, белые и темно, прям бордовые. Но дождь прошел. И вот такая красота цветет. Запах по всему участку. Тут же белый. Вот, вроде бы, кажется, одна ветка нескольких сантиметров, раз — и белый, и тут раз — опять белый, а тут вот что-то фиолетовое по ней еще ползет, какой-то такой цветок интересный. Вроде бы это дикий горошек. И тут же опять темный бутон. Вот там уже розово-розово. После дождя.